Трива інформаційний день і у цій годині ми будемо звернемося знову на Донбас. Нагадую, мы вже цитували. Видання або яке з посиланням на джерела служби безпеки України процитувало Владислава Суркова, помічника президента Російської Федерації, який мав зустріч з бойовиками на Донбасі і заявив про те, що Москва має намір удвічі скоротити фінансування бойовиків і республіки повинні так звані республіки повинні готуватися до повернення до України, які, начебто, будуть нав'язані певні умови реінтеграції. Ту, власне, що це за умови, коли Донбас може реально повернутися? В Україну ми поговоримо з нашим гостем. Микола Сногоровський, директор військових програм Центру Розумкова. В нас гостях панаколо, здравствуйте. Добрий. Ви знаєте, вже інформація про те, що наче як Донбас повинен повернутися, чи процес реінтеграції повинен розпочатися в 2017-2018 році. вже витає в повітрі уже від ну з декількох і. і... Сторін, Георгій Тука, що минулого року про це говорив, зараз знову заявив, що, 17-й рік ключовий. От якщо вірити обозрівателю, то і Сурков про це говорив на зустрічі з бойовиками. Що трапилося? Чому от раптом Росія вирішила повернути Донбас, за який так билася? Ну, Необходимо ж учитывать, що 2018 год – це перевиборів в кавычках президента Росії. Тобто він може перевибори или вибори з какими-то результатами, положительними для себя, ісключительно положительными. То есть там никаких проигрышных карт быть не может. Вот, скажем, реинтеграция на условиях России Донбасса в Украине это один из пунктиков его программы. Поэтому я здесь ничего удивительного не вижу. Тем более, что ну, я не знаю, насколько этот процесс пойдет, но очень многие говорят о том, что эти перевыборы или выборы в России будут перенесены на 2017 год. Как за Ну, мало. Это, скорее всего, может быть. Связано или с состоянием здоровья Путина, или с тем, что, скажем, из, изо дня в день ухудшаются условия, в общем-то, с которыми он будет выходить на эти выборы. Тут все зависит от того, насколько карта, которую россияне считают своими козырными картами, они будут играть. То есть каким образом пойдут первые, например, дни президентства Трампа. Это тоже может быть очень сильно повлиять на, скажем, состояние внешнеполитической ситуации в России. Почему? Потому что, ну, если говорить о том, какие предвыборные обещания давал Трамп, то тут для России очень много плюсов. Хотя и минусы да, есть. Там так вот прямо говорить о том, что э, все позитивно развивается, для них э, очень трудно. Ну, Трамп на самом деле это такой фактор неопределенности, который бьет по всем абсолютно. И то, что сказал Сурков, ну, я думаю, тут есть тоже и плюсы, и минусы. Плюсы в том, что, ну, в смысле, плюсы для нас. Плюсы в том, что, скажем, это, ну, скажем, такой достаточно отразляющий сигнал для самих руководители ДНР и ЛНР, а тем более жители этих республик. Почему? Потому что, ну, не каждому объясни, что, в общем-то, они пойдут в состав России, в состав Украины. Я прошу прощения на условиях России. Зрештою, очень много кто выходит, и крича «Россия, России, нас до себя. Это то, что не, было в Крыму. Ну, это давно уже было сказано, что Россия, они не нужны. То есть это Путин об этом говорил уже. Я не знаю, кто этого не услышал. Ну, по-моему, услышали это все. А вот то, что их торопят в с этим вопросом, и в условиях того, что, что предпринимает Украина в свою очередь, там ползучие наступления, там э, какие-то информационные вещи, там строительство вышек для того, чтобы шло радиовещание, это надо было делать давно, в принципе. То есть вот в совокупности это для э, вот этих непризнанных республик это негативный фактор, для Украины это, естественно, позитив. А тепер давайте про негативи. То ж, то ж. Негатив може бути в тому, що Владислав Сурков сказав, що готуйтесь до повернення на умовах, які, якщо читати між рядків, ми Україні нав'яжемо. Тобто, умовно, ви повернетеся а в обмін на те, що Україна щось зробить. Сурков, що Україна Сурков зробити? нічого другого сказати не мог. Логічно. Він не президент Росії, він куратор. Но куратор може произносити ті слова, які йому вкладають в уші його начальник. І не і не более того. То есть ничего другого он сказать не мог. Об этом Путин говорил уже я говорил, уже давно, с начала оккупации. То, что и эти, скажем так, непризнанные образования будут возвращены Украине, но на основе Особливый статус, да, а выборы статус, тому подобное, да, амнистия и так далее. То есть вот вот это навязывание, скажем, или делание ви вида того, что эти э, реалии не изменились, то есть это в головах россиян есть. То, что произойдет в головах населения ДНР и ЛНР, это трудно сказать. Почему? Потому что они, они они находятся на переднем крае, они все это ощущают. И как на них повлияет это слово? Это уже второй вопрос. И тихо... здесь, и здесь вот контрпропаганда, она как раз должна играть. Сучасного ще дуже цікава заява від Суркова, яка не дуже сподобалася бойовикам, це про те, що Росія цьогоріч чи найближчим часом вдвічі зменшить фінансування ДНР ЛНР. Я вже намагалася з'ясувати у нашого попереднього гостя Микола Доводюка. А не бояться вони, що бойовики просто піднімуть бунт. И на самом деле люди озброенные и навченные, и могут пойти против своих кураторов российских, которые там на Донбассе находятся. Вполне возможный вариант. То есть, в принципе, вот, скажем так, на страстей на линии соприкосновения, увеличение интенсивности боевых действий, это, в принципе, ну, скажем так, подтверждение вот этого варианта. Почему? Потому что Россия просто сжигает протестный потенциал. То есть реэкспорта Тех своих, скажем так, недовольных граждан, которые поехали э, служить или воевать в ДНР ЛНР, она возврата их не допустит. Какой самый простой способ утилизации этого потенциала? Так самое боеприпасы удали... утилизовать и людей просто. Совершенно верно. Тепер повертаємося до цікавої цікавого трикутника Україна, Сполучені Штати, Росія на насправді багатьох українських експертів схвалювала та от заява від Дональда Трампа, який ще не не пройшов інавгурацію, але вже заявив, що можна розглядати варіант такий собі, ну практично бізнес. Варіант ми знімаємо санкції з Росії, а Росія зменшує ядерний потенціал. Як ви взагалі сприйняли цю заяву? Ну, в принципе, здесь можно провести слова, например, тех же российских экспертов, которые участвуют в этом процессе. Например, того же Алексея Арбатова. То есть, он назвал это не более чем интерпретацией, скажем, тех предвыборных заявлений, которые слышали мы и до того. То есть, это, в принципе, ну, скажем так, попытка человека, который не включен в этот процесс, который мало с ним знаком, ну, озвучить какой-то посыл в этом направлении, и не более того. То есть это достаточно сложный процесс, достаточно сложный как для переговоров, так, а тем более в технической реализации. То есть, не зная всех вот этих нюансов, заявлять такие вещи, ну, просто ну, не совсем правильно, скажем так. Почему? Потому что, ну, если взять, например, хотя бы номенклатуру тех, тех вооружений и, и того оружия, которое подлежит вот этому сокращению, это достаточно сложный вариант. То есть в договоре СНВ-3... Если взять, например, все те пункты, которые там прописаны, там включается не просто, скажем, просто сокращение, но и верификация и пересмотр, скажем, подходов к обеспечению безопасности не только тех, которые стоят на вооружении, но и которые снимаются с вооружения. В каком виде они будут сниматься с вооружения? Будут они храниться или будут, подлежать, скажем так, переустановке. То есть очень, это много, нюансов, очень много нюансов, которые делают этот процесс ну, очень сложным. И этот процесс ну, на годы. То есть это не взял, захотел и сделал. Понимаете, дело в том, что очень много политиков, которые приходят в последнее время, тем более, ну скажем так, с бизнес-структур, у них и мышление такое. Вот взять, например, нашего президента, ты мне, президента, я, ты президента на сегодня, Штата, да? вот у них представление, что вот я сейчас отдам команду, вот все мое окружение сейчас закрутится и, и вот, выполнит эту, эту команду. Не будет такого. Компания это не государство. Все намного сложнее. Все намного сложнее даже в том смысле, не, не, не просто, скажем так, внутренних взаимосвязей, но и внешних взаимосвязей. Потому что за каждым решением идет паутин, целая паутина, ну, скажем так, сопутствующих решений сопутствующих связей, которые тянут за собой ну, непредсказуемые последствия. Тут у нас, правда, можно всерьез не рассматривать эту заяву? Это просто еще заява, скажем так, не совсем президента, который еще не пришел в инаугурацию, или как? Ну, с одной стороны, да. Но с другой стороны, Украина должна, скажем так, навострить ушки. Почему? Потому что первое, в общем-то, заявление было заявление Путина, а не Трампа когда он заявил о том, что он выходит из договора по по сокращению запасов плутония. Вот тогда необходимо было уже на это обратить внимание. на одном из эфиров мы об этом говорили. О том, что, причем условия вот этого заявления, этого указа президента России, ну, условия и, сама, и само вот это вот, сам, сам договор, они не сопоставимы. То есть в договоре речь идет о избыточных запасах урана, а в условиях ставились там такие условия, что снять санкции, остановить расширение НАТО и так далее, и так далее. Там это, ну, они были несопоставимы по, по, по смыслу и по содержанию. И вот тогда необходимо уже было очень четко, э, ну скажем так, хотя бы обрисовать себе последствия. Почему? Потому что втягивание э, Штатов и России в двусторонние договоры, где Украина становится разменной картой, допускать нельзя просто. Это совершенно несопоставимые вещи. И, скажем так, вопросы разоружения, ядерного разоружения, от которого Украина отказалась, и здесь ее ставят как, как бы э, одним из... рассматривается одним из аспектов этого, этих переговоров, это... Верх цинізму, ну що сподіваємося, що після того як відбудеться інаугурація, Дональд Трамп буде більш уважний до своїх висловлювань і до своїх заяв. Надіюся ну, на я сподіваюся, що його окруження сіграє в цьому велику роль. Правильно, як кажуть, короля робить свита, що ж, там три крапки, невеличка рекламна пауза. Далі продовжимо розмову. Дехто з російських військових експертів написав і заявив, що Росія готує посилити кампанію військової на Донбасі і вже в серпні розгорне широкомасштабний наступ. Чи справді це так? Поговоримо за кілька хвилин. Будьте з нами. Триває інформаційний день, говоримо про ситуацію на Донбасі. Прогнозуємо, що може там відбутися цьогоріч. і от власне, ми вже сказали про те, що Владислав Сурков попередив так званих представників ДНР і ЛНР. Про те, щоб вони готувалися ці так звані республіки, готувалися до входження України. Є інша думка від російського військового експерта: Росія повним ходом готується до повномасштабної регіональної війни. Таку думку висловив російський військовий оглядач Павло Фельгенгауер, коментуючи навчання Російської Федерації захід 2017 дві які передбачають розгортання особового складу за словами Фельгенгауера, у навчаннях в 2017 році візьмуть участь 400-500 тисяч осіб. Така мобілізація проти кого може бути? Для Сирії це багато, для Прибалтики багато. І було б самогоством проти заходу так щільно концентрувати війська. Залишається тільки Україна. Це не означає, що буде війна, але підготовка Російської Федерації до Великої регіональної війни йде повним ходом заявив Павло Фалінгауер. На вашу думку от два, два, два взаємно виключаючих, наче, дії Сурков каже про повернення, Феленгауер каже про э, розгортання масштабної війни. Причому сроки вказує серпень 17-го року. Ну я б не сказав, що це взаємоисключаючі речі. Дело в том, что понимаете, это не будем забывать, что это гибридная война, и она ведется не только воєнными средствами, но и информационными средствами. информационными, энергетическими, экономическими, политическими, какими хотите. И вот то, что было заявлено российским экспертам, мы об этом говорили еще в 2014 году. Что, в принципе, вот тот подход, который заложен в Минском протоколе и 2014-2015 и года, он не исключает такой возможности. Более того, он такую возможность предполагает. Почему? Потому что начинать просто, скажем, масштабные какие-то военные действия страны против страны, это влечет санкции, которые Россия хочет снять. А вот проведение выборов в ЛНР-ДНР и их, скажем так, легитимизация, и после этого обращение к России с просьбой о военной помощи, возможность таких санкций уменьшает. И поэтому вот в совокупности вот этих политических и военных факторов с этой точки зрения да, этот вариант вполне возможен. Это я полностью согласен с Павлом о том, что это не обязательно, что будет война. То есть сама возможность вот такого развертывания таких событий, она, скажем, оказывает давление на, на страну жертву с точки зрения, ну, скажем, ее приготовления к такому сценарию. Почему? Потому что это и бюджетная, и социальная нагрузка. Это и военная нагрузка, это ну, перевод э, страны на на самом деле на, на военные рельсы. Это уже вопросов о введении или не введении военного положения тут быть не может. Даже в условиях, ну скажем, если такой вариант э, становится, э, ну скажем так близок, то уже в преддверии этого варианта вот такого развития событий, мы должны переходить на военное положение. Это, э, ну, если, если, считать, что сейчас достаточно жесткие требования, то по сравнению с ними вот, так, вот, такой, вот такой вариант событий, это вообще сумасшедшая нагрузка будет. И на экономику, и на социальную сферу. Пане Микола, давайте дізнаємося, что сейчас, какая ситуация сейчас на фронте. Леонид Матюхин, речник штабу АТО, с нами на связку. Пане Леониде, доброго дня. Приветствую вас. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на фронті протягом дня, е яка там ситуація спостерігалася? Ну, хочу сказати, що відрізняється сьогодні ситуація від того, що була протягом цього тижня. Минулого тижня було найбільше обстрілів, якщо дивитись, там майже за три місяці, було більше чотирьох за тиждень. Е -е, стріляли там з важкої артилерії, з мінометів. Сьогодні досі ще не було обстрілів з мінометів. Зараз на цю є 13 обстрілів. Всі вони з гранатометів та стрілецької зброї. в гнутому широкому Хазногорівці та Водяному, на Луганському Новозванівку, а на Донецькому Луганське та Миронів. Станом на зараз обстрілів і один наш військовослужбовець сьогодні поранений. <плес> <плес> Пане Лоніде, з чим пов'язуєте от таке от затича? Тим більше, якщо дійсно брати цей тиждень і минулий, то дуже різко зросла кількість обстрілів останнім часом. Ну, тут можна розуміти, тут пов'язувати можна багато з чим. Це те саме, що гадати. Зазвичай у них до вечора дуже зменшується кількість обстрілів, коли в них дуже великі втрати. Ось. Але, знаєте, можна пов'язати з чим хочеш, гадати. Можливо, заверш, закінчились боєприпаси, так, які крайні гумконвої. Але це ж це так само ну, можна лише гадати, для чого вони ганяють ці гумконвої, так, і після них починаються обстріли, якщо на, насправді в них є можливість доставляти боєприпаси там, залізницею, тому самому Дебайці. Яка зараз ситуація спостерігається на світлодарській дузі? На Світлодарській дузі, ну, так само можна сказати, що таке відносне затище сьогодні. На Донецькому напрямку ну були вогонь, Це по Луганському, це якраз от, є і і Луганській, та саме та догадав. Там сьогодні вогонь з раноформатів і стрілецької зброї. Дуже вам дякую. Леонід Матюхін, речник штабу АТО, був з нами на скайп-зв'язку. Розповів про те, що зменшилася кількість обстрілів. 15 обстрілів зафіксовано. Насправді, якщо брати дійсно цей період новорічний, то це на щастя мало. Що трапилося, теж, на вашу думку, з чим пов'язуєте от таке от? Сьогодні Мінськ. Зазвичай, от коли є Мінськ, то вони навпаки збільшують бойові обстріли. Тобто це є таким собі елементом тиску. Ні, ну тут э, от дуже багатьох факторів залежить. То, що, скажімо, ці обстріли не прекращаються, це говорить о те, що Росія не прекращає давлення на Україну. Ніде не слышал того, що Путін отказался від от своїх цілей. Они как были, так и остаются. И пока, скажем, не будет каких-то изменений внутри режима самого российского, ничего не изменится. Это можно сказать с большой степенью определенности. Почему происходит вот снижение или увеличение интенсивности этих обстрелов? Ну, я полностью согласен, что гунком опоздал, скажем, какие-то перерывы в поставках вооружения. Происходит ротация войск, происходит их перемещение вдоль линии соприкосновения. Это не самопроизвольно они же это делают, они делают это планово. То есть идет разведка боем, скажем, линии обороны украинских войск. Никто не снимал вопрос о том, что необходимо, скажем, заставить нас тратить свой боеприпас, свои ресурсы. Это достаточно большая нагрузка на Украину в ее положении, когда необходимо реформу проводить, и войну вести и так далее. Все это понимают прекрасно. И вот э, таки, такие снижения они, они эпизодические, то есть это нет какой-то вот, тенденции к снижению, не майки, например, не, не да. Не тенденции да. Нема, Тем более, что вот, в плане того, что мы перед этим с вами говорили о том, что готовится вот такой вариант, то есть его надо чем-то подтверждать. Поэтому обстрелы будут продолжаться различной интенсивности, и ну, опять же противник всегда имеет инициативу тогда, когда он заставляет противную сторону задуматься, а в чем тут проблема, а почему снижение или увеличение. Заставлять его думать какие-то... А политиков тоже очень много бывает. С разными вариантами, с разными там, придумками. И вот это введение, скажем, в ступор политического руководства страны противника, это одна из целей. Одна з елементів, як ми казали, гібридної війни та нас на насправді ,на всі <справді> <не ліна>. елементи <правді> застосовуються. Пане Миколу, теж перериваємося буквально на кілька хвилин, тому що у нас на телефонному зв'язку Анатолій Петренко, керівник української сторони спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування. Пане Анатолію, доброго дня. Доброго вечора. З найближчим часом заступник місії ОБСЄ. Пан Хук відправиться на Донбас. Чи запрошувала українська сторона режим тиші, і як взагалі на таке от прохання відповіли бойовики? Якщо вже є така відповідь, насправді ми працюємо з паном Хуком на постійній основі. А дійсно тижнім часом планується його прибуття в райони проведення операції? Він буде працювати як на ділянках території, які підлягають контролю з боку уряду України, так і на в окремих районах Донецької і Луганської областей. Що стосується запитів на заведення тиші, то це є основною функцією центру, оскільки він відповідає за контроль і координацію припинення вогню. Минулий тиждень був складний, інтенсивність обстрілів зростала, тому за тиждень, що минув, було 654 спроби ввести тишу. Попередні якісь перемовини з бойовиками щодо прибуття хугу і режиму тиші велися уже. І які були там запевнення, що Тиша буде перемовини з бойовиками не велися і вестися не будуть? Перемовини відбуваються у форматі тристоронньої контактної групи. Наразі сьогодні відбувається висідання в мінську, і сторони саме і вирішують всі питання, які повинні бути вирішені у рамках реалізації домовленості всіх мінських документів. Зрозуміло, дякую. Анатолі Петренко, керівник української сторони спільного центру з контролю та координації питань припинення вогну та стабілізації лінії розмежування. Був з нами на телефонному зв'язку. Повертаємося до розмови. До речі, цікаву інформацію написав Павло Фельгенгауер, нагадую, російський військовий оглядач. Він написав, що 15 серпня закінчиться будівництво залізниці, яка йде в обхід України, що дозволить перекидати танкові сили з центрального військового округу РФ. Насколько с тем, что эта гилка залезной будет введена, может погиршиться ситуация на Донбассе? Ну, в принципе, такая ветка, она была, ну, скажем, с ее строительство началось еще в 2014 году, когда Россия столкнулась с проблемой того, что, скажем, в рамках подготовки тех еще учений, а мы помним, какие количества были заявлены, там тысячи военнослужащих. Много, большое количество техники, боеприпасов, тылы. И всего вот этого количества войск, та инфраструктура дорожная, которая существует на территории России, она переварить просто не могла. И ну, много из того, из того количества, которое было объявлено или заявлено России, это было просто блефом информационным. То есть это была, был, скажем, дез, чисто информационная дезинформация для того, чтобы просто запугать и Запад, и Украину. Естественно, что, скажем, большие группировки были сосредоточены, но они были сосредоточены, скажем, не только в период вот этих учений, но и после них. То есть, на самом деле, сейчас накоплены достаточно серьезные группировки, мы об этом говорим, и Генштаб об этом говорит, разведка об этом знает. Но то, что вот эта дорожная в частности, железнодорожная сеть была не развита, Россия испытывала серьезные, скажем так, проблемы с подвозом и резервов, и технического талового обеспечения. То есть строительство этой ветки, конечно, облегчит российской стороне вот, скажем, обеспечение вот той группировки, которая существует. До речі, ну буквально 30 секунд залишається. В наивысшем сценарии, насколько швидко Россия может і и какие силы за эти железнодорожные элементы? Ну, трудно сказать, почему, потому что силы перебрасываются не только железнодорожными составами, это и воздушный транспорт, это и своим ходом, это зависит от того, откуда идет переброска. Если переброска идет, например, с сопредельных территорий, это небольшое время. Если из Сибири перебрасывается, или с Красноярска, или с центральной, например, там, из, из Поволжья, то это достаточно большое время. І от наліччика раз дорожних путей, ну, то время ну, що ж, Будемо сподіватися, що Росія не скористається принаймні щодо перекидання своїх збройних сил в Україну цією гілкою. А буде сподіватися на, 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 на слова Суркова, що таке відбудеться повернення Донбасу і на наших умовах. Микола Сногоровський, директор військових програм Центру Розумкова, був з нами в гостях. Мене Микола дуже вам дякую. Ставимо три крапки. Далі найсвіжіший випуск новини. Повертаємося в цій студії. Будемо говорити про прекрасне про оперу. Будьте с нами.